Зимним вечером жители Курска спешили скорее оказаться дома, и на центральных улицах движение было крайне оживленным. Машины ехали быстро, стараясь избежать вечерних пробок, пока один из водителей не заметил на разделительной полосе собаку, медленно идущую возле самых колес автомобилей. Мужчина остановил авто, перекрыв тем самым движение, и подошел к животному, пытаясь уговорить его уйти. Собака смотрела на мужчину грустными глазами, но с дороги не уходила. На дороге уже образовалась пробка, и водители недовольно сигналили, требуя проезда. Собака была короткошерстной, и было заметно, что она сильно замерзла. Неудивительно, ведь на улице было -20. На шее животного был старый ошейник, а от него тянулся кусок порванной веревки. Собака тряслась и выглядела не только грустной, но и очень растерянной. Кто-то из водителей наконец понял, почему движение встало, и пришел на помощь. Собаку аккуратно подняли и погрузили в машину к Эдуарду. В салоне мужчина и его жена смогли ее рассмотреть. Собака явно была породистой, с мягкой шерстью необычного окраса. Одна половина лица была белой, и на ней над глазом красовалось темное пятно, похожее на бровь. Внимательнее оглядев свою неожиданную находку, пара поняла, что это питбуль. Собака тихо и аккуратно легла на сиденье и грустными глазами смотрела на людей, пытаясь угадать, что же они сделают дальше. Животное оказалось девочкой, возрастом около 2 лет. Собака тихая и ласковая, и Эдуард никак не мог понять, как же она оказалась на трассе. Оставить собаку на улице в мороз рука не поднималась, а забрать ее себе пара не могла. Они сами приехали в Курск всего на пару дней. Эдуард нашел телефоны местных волонтеров и, связавшись с ними, описал ситуацию. Мужчина хотел узнать, где ближайший приют и как поместить туда собаку. Сложность оказалась в том, что приютов для животных в Курске просто нет. Обычно люди просто звонят волонтерам и сообщают, где они видели брошенных животных. Случаев, чтобы человек сразу спас собаку из сложной ситуации, а потом уже звонил и искал, как помочь, совсем немного. Как бы там ни было, а все у Яры, так назвали собаку, сложилось хорошо. Она попала в загостиницу и уже второй месяц получает там должную заботу и внимание. Бывшего хозяина так и не нашли, но девочки уже активно ищут новую семью. Яра заслуживает любви и заботы, это замечательная собака, послушная, добрая, очень ласковая и умная.